Несмотря на заверения некоторых политиков СПР, скандальные диктаторские законы были опубликованы. Но самое страшное даже не это. Самое страшное то, что в Киеве сейчас на самом деле на улице Грушевского идут самые настоящие уличные бои. Между мирным населением, которое спровоцировали депутаты, принявшие этот закон, и лично президент Янукович. Я хочу повторить, ответственность за ситуацию в стране, ответственность за применение силы, ответственность за кровь с обеих сторон и со стороны митингующих, и со стороны милиции несут каждые депутаты, подписавшие эти законы, и лично президент Янукович. Единственным способом остановить противостояние, остановить кровь в этой стране, есть отставка, немедленная отставка президента Януковича, распуск парламента и привлечение их всех к ответственности. Сегодня мы хотели бы обратиться к Луганской милиции и напомнить им, ребята, присяги сказано, что вы служите украинскому народу, а не кучке зажравшихся хамов, которые дабы узаконить. Беспредел, который они творят в этой стране. Написали еще и законы такие, с которыми скоро мы не сможем э, дышать. А можно вопрос задать? А вам нравятся фашистские молодчики? Которые... Фашистские молодчики да. ⁇ это мы те, кто принимает такие законы. Всего. Поэтому, друзья, фашистские. сегодня мы пришли под областное УВД, сотрудники которого... Все эти два месяца, сколько работаем мы в составе штаба национального сопротивления, вели себя толерантно и достойно. Мы призываем луганскую милицию, во-первых, отозвать представителей, если такие имеются, в частности, Луганский Беркут, либо другие спецподразделения, которые могут быть задействованы в разгоне мирных демонстрантов. Слава Украине! Хероям. Слава Украине! Хероям. Уважаемые друзья, но я думаю, что наш митинг сегодня не будет любим потому что погода не дает, мороз на улице. Так что ни вас, ни милицию, ни нас мы долго держать сегодня не собираемся. Сергей правильно сказал, что сегодня мы выступаем против тех неконституционных поправок, законом или законом, которые будут утяжелять или вообще делать невозможным наш, нашу жизнь. То есть сегодня мы еще можем с этим мегафоном, с этим микрофоном выступать. Завтра это надо будет уже согласование. Почему завтра? Сегодня в урядовом курьере опубликовали те неконституционные законы, которые были якобы проголосованы, якобы в Верховной Раде. Сегодня день на разъяснение. Завтра начнут закручивать гайки. Не так ходишь, не так стоишь, не так говоришь. И сегодня я хочу обратиться к нашей луганской милиции, которая на, двух, на протяжении двух месяцев была с луганским народом. Еще раз могу повторить, когда в Киеве с Майдана я сказал, что луганская милиция с народом, весь Майдан аплодировал. Я хочу, чтобы сегодня Майдан, Луганский, и Майдан в Киеве аплодировал луганской милиции, потому что она с народом. Я думаю, что здесь есть представители, которые из руководства, ну, журналисты, которые записывают э, для МВД, для СБУ. Я хочу обратиться к вам, ребята, потому что многие из вас имеют одно-два высших образования. Те, которые давали присягу на верность Украине и на верность украинскому народу. А не на верность тем людям, которые сегодня находятся у власти. Я хочу вам сказать, что сейчас вы в форме при выполнении своих служебных полномочий. Так как многие из нас имеют работу и тоже выполняют какие-то обязанности. Но вечером вы проходите семьи и становитесь только такими луганчанами, как и мы. Как и мы живете в Луганске, в Луганской области. Как и мы хотите, чтобы эта область, этот город был совсем другим, процветающим, хорошим. Я вам говорю, мы луганчане. Я не разделяю ни вас, не нас. Мы луганчане. И мы просим вас, чтобы вы соблюдали эту конституцию. Ту конституцию, которая была выстрадана кровью. Кровью тех депутатов, которые ее принимали. А не этой шайкой-лейкой, которая, я верю, что они, они вам уже остагидлы. И я хочу, чтобы через несколько лет многие из вас, которые здесь стоят, на ответ своих детей говорили, или на вопросы детей, что вы делали в январе 14, вы могли положить руку на сердце и сказать, я не бил ни людей, ни детей, никого не бил. Я выполнял свои функциональные обязанности. Я охранял луганских, митингующих людей от казаков ряженных. Я охранял их от того беззакония, которое творила тогда власть. И я думаю, что нам не будет стыдно посмотреть в глаза ни своим детям, ни своим внукам. По интернету, по телевидению вы видите, что Львовская, Тернопольская, Ивано-Франковская, милиция словно беркут обращается к жителям и говорят: пикетируйте, блокируйте, не дайте нам выехать, не дайте нам выйти в воинских частей. Мы не хотим ехать туда. Я обращаюсь к вам, ребята, если вам нужна помощь наша. Если вы не хотите ехать на эти Майданы в Киев, если вы знаете, что вы луганчане, что вы украинцы, обращайтесь к нам. Вы знаете наши телефоны. Мы будем пикетировать. Мы будем препятствовать для того, чтобы вы не выехали, чтобы вы остались в Луганске. Чтобы на ваших руках, на ваших не было крови. Крови украинцев. Я вас прошу. Давайте оставаться украинцами. Давайте оставаться луганчанами. Слава Украине. Слава Україні! Я хотів би звернутися до вас, працівники міліції, до працівників Беркуту. У 2010 році, під час ратифікації харківських угод під Верховної Ради, я відповідав за кордон охорони мітингування. Тоді під час атаки Беркуту з дистансуванням сезаї газу і діок нам вдалося її припинити ту атаку, але залишиться один молоденький 17-річний строковий. Труковець внутрішніх військ. Я заборонив його пити взагалі до нього приближатися. Більше того, ми вели перемовини з керівником внутрішніх військ. Люди, люди відмовлялися його взяти, розумієте. Але дитина, та 18-річна, вона притомніла від страху, вона притомніла від газу, їй було зле. Ми його перекинули через щити тоді, щоб його просто ну, забрали своє. І коли ми виходили вже після бійки тієї. Проходячи під, повз кордони Беркута, ми відчували, як там били по плечах на подяки співробітники Беркуту та людей. Тому я вас закликаю, я прошу, щоб ви залишалися людьми. І щоб коли ви проходили підна, повз наші кордони, ми вам хлопали по плечах, подякувати за те, що ви все-таки проявили люди. Бо вчора те, що показують, що відбувається в Києві, це ганьба. Коли роздягають людей на лютому морозі 20 градусів і ще стріляють їм в спину як живим мишеням, що це за дурня взагалі? Я хотів би сказати, що дія закону вона не припиняється там якимось 20 чи 30 січням. Бо питання, коли влада ця паде і комусь таки прийдеться нести відповідальність за ці злочини. Я хотів би нагадати, що взагалі націоналістичний рух, незважаючи на всі там... Тортури, розстріли, смерті, поборювання, він існує 100 років. Дарма боротися з народом, який став на шлях визволення. Тому, шановні, я хотів би нагадати, що ви 45-50 років виходите на пенсію. І вам не, не, не потрібно, бої, щоб не боялися ви потім дивитися людям в очі. Ми живемо в одному місті. Тому я закликаю, давайте нормально всіснувати, щоб, щоб ми вам хлопали по плечах за знак подяки за ваше нормальне ставлення до нас, як до громадян України. Користуйтеся тільки законом України про міліцію. Все, є нормативні акти, все інші – це злочинні накази. Дякую за розуміння. Слава Україні.